Всем привет, с вами канал Культурный Код. Сегодня я расскажу вам, что делать, когда вы думаете репатриироваться в Израиль, приезжать в Израиль. Вам сначала нужно искать жилье или сначала нужно искать работу? На самом деле такой нетривиальный вопрос, потому что, в принципе, многим кажется, просто у меня уже есть знакомые, которые сейчас репатриируются в Израиль, и они как бы вот в Москве уже, они уже учат иврит и вообще. И вот они думают, как бы, что им делать. Я им там скинул, как жилье искать, какой-то сайт, они там что-то нашли себе. Вот они сразу же хотят какую-то работу уже, чтобы приехать и сразу работать где-то. И тут как бы встает как раз такая вот вопрос. Что тебе сначала искать? Работу? Потому что работа, она находится в каком-то месте на карте. Вот Израиль, он большой, и в нем есть много разных мест, где можно работать. Тебе сначала нужно найти работу, и потом уже, когда ты нашел работу, вокруг этой работы ищешь жилье. Или же сначала тебе нужно найти какое-то жилье в каком-то месте Израиля, и уже вокруг этого жилья искать работу. И тут на самом деле очень нетривиальный подход, и есть разные варианты. Объясняю, какие. Во-первых, зависит от того, какая у вас квалификация, что вы планируете, что вы будете делать в Израиле. Если вы, например, программист какой-нибудь, то вам нужно сначала искать работу и потом уже искать жилье. Почему? Потому что работу программистом в Израиле, она находится, так сказать, в основном, где там какие-то офисы с программистами, в определенных местах, там в центре страны. Это что-то типа Тель-Авива, это что-то в окрестностях Тель-Авива. Там есть много всяких городов, где можно подешевле снять, потому что Тель-Авив очень дорогой, там съем. Можно в окрестностях Тель-Авива снять жилье и вот на работу там ездить там 20 минут на машине каждый день. Вот, поэтому, как бы, если ты, например, программист, или ты, допустим, ты приезжаешь и ты планируешь, у тебя, например, дети, они будут учиться в каком-нибудь, ты знаешь, уже вузе. Значит, возможно, тебе имеет смысл сначала вот понять необходимость, чем ты будешь заниматься. Допустим, ты вот программируешь, ты находишь себе оффер, предложение какое-то. И потом уже от этого отталкиваясь, ищешь себе жилье рядом. Другой вариант – это если как бы в большинстве своем случаев, когда люди приезжают, все-таки программистов их довольно-таки мало до сих пор, это люди, которые просто приезжают и они ищут какую-нибудь работу простую работу. Простая – это не значит то, что она легкая. Нет, простая в смысле то, что тебе не нужно, пока что ты не знаешь особо иврита, пока что ты как бы вот, только знакомишься со страной. И чтобы сразу уже был там существенный источник дохода. Это актуально для людей, у которых уже семья, дети, например. То есть если вы приезжаете вот как мы, это вот еще один вариант. Если такие свободные художники, или вы такие, молодая пара, у вас пока нет детей, то вам по фану вообще как бы на релаксе можно спокойно, первые там полгода вы получаете корзину, можно смотреть, путешествовать, все такое. Но если вы такой уже семьянин, или вы просто такой целеустремленный человек, который хочет сразу заработать дохриллион денег, а в Израиле это вполне реально, тут работая курьером, можно несколько тысяч долларов в месяц зашибить. Вот, про работу попозже поговорим. То вы, значит, вот вы ищете простую работу сначала, да? В таком случае вы эту простую работу найдете всегда и везде. Она как бы есть везде. В любом, даже небольшом городе, где там 30 тысяч населения, постоянно вы найдете огромное количество объявлений, где ищут людей, которые, там, минимальное знание иврита, типа алиф, типа сказать «здравствуйте», там, направо, налево. То есть, вот этот иврит ты выучишь за 2 месяца, грубо говоря. Такой минимальный, из России даже. То есть есть дистанционные ульпаны, или можно заниматься, вот как я, по приложению типа Lingua.leo или еще какие-то такие Duolingo. Вот, то есть, еще раз, если вы планируете работать на простой работе, вам нужно сначала найти жилье. То есть вы смотрите карту Израиля. Вы думаете, так, где я хочу жить? У некоторых людей, например, есть пунктик, они хотят жить на море. Да, на побережье Средиземного моря или в Эйлате, например. В Эйлате надо с осторожностью к этой такой мечте приходить. Там, конечно, море безумно красивое и все такое, но там летом сильно жарко. То есть осенью, зимой и весной там хорошо. То есть 9 месяцев в году в Эйлате нормально, вообще хорошо и все такое, но вот 3 месяца там реально очень жарко. Если вы, например, планируете бомбить курьером, да, то в Эйлате это будет прям адово тяжело. Кстати, тоже такая работа, например, курьер.
просто, коль уж мы за это говорим, это часто, кстати, люди устраиваются на эту работу по первости, потому что она очень денежная, вот, то тут как бы желательно, чтобы это был какой-то все-таки большой город, чтобы это был где-нибудь центр страны, потому что там гораздо больше заказов, и там вы будете зарабатывать гораздо больше, чем в небольших городах. Хотя в Эйлате, наверное, тоже как бы, так как там много туристов, там, наверное, часто тоже еду всякую заказывают, в общем, тоже вариант. Ну, в общем, нужно учитывать. В первую очередь, наверное, многие людям имеет смысл выбирать именно по климатическим каким-то соображениям. То есть, если вы плохо переносите жару, то можно подумать о каких-то горных районах, о севере Израиля, да, где я сейчас. Потому что тут поддувает ветерок, вот даже летом, плюс влажность низкая, летом типа 36 градусов, ты чувствуешь это как типа 28 где-нибудь на побережье, где сильная влажность. Вот, то есть тут как бы и ветерок дует, и вообще хорошо в этом плане. Но как бы такой центр экономики, он сосредоточен в центре Израиля, а на севере тут, в общем, спектр работ, который вы можете найти, он сильно ниже. То есть если вы дистанционно работаете, если вы фрилансер какой-нибудь, или вот что-то такое дистанционно делаете, то, конечно, на севере тут очень дешевое жилье, дешевле, чем в центре. И можно рассмотреть этот вариант вполне. Ну и климат, да, то есть тоже выбирать нужно от климата. В плане простых работ, это такой момент. То есть простые работы, есть огромное количество производств, есть огромное количество, ну просто где вот много бизнеса, где много B2B, где много, просто большие даже города, типа от 200 тысяч, 200 тысяч, и вот в этом городе вы как бы 100% себе найдете то, что вам более-менее так, подойдет, ну, по вашему складу, по характеру, как вы хотите работать с людьми, или вы хотите, может, на заводе что-нибудь там делать. То есть много всяких вариантов есть. Или вот, ну, один из таких тоже популярных вариантов среди молодежи – это уборка отелей. То есть, на самом деле, там очень неплохие условия у них. Ну, деньги, во-первых, хорошие, а во-вторых, тебя там кормят, ты там живешь бесплатно. Все. Это уже как бы шикарно. Ну, или там какие-то гигантские скидки. И это 5-звездочный отель, еда там шикарная. То есть, в этом нет ничего зазорного, любая работа хороша. Вот. Соответственно, есть как бы разные варианты. И в зависимости от местности, вам, соответственно, вы уже выбираете. И в этом плане очень важно, ну, вот если вы рассматриваете какую-то, вот если вы мужчина, например, и смотрите какую-то работу такую, чтобы физическая была, то во многом надо смотреть, чтобы была промзона. Потому что далеко не в каждом городе есть промзона. Вот, например, в Хайфе, там вот большая промзона, там как бы дохриллион работ, просто вот столько. Вот, пожалуйста, как бы вы себя там найдете. Да, есть какие-то такие города, где ну, с этим не так хорошо. Но, в принципе, в общем, в любом городе, там, от 10 тысяч человек и выше, всегда есть какие-то вакансии в больших количествах. И как бы не имеет смысл искать себе работу из Москвы. Да, то есть вы ищите себе именно хороший вариант жилья, ну, выбирайте себе место, и потом на месте, ну, тоже уже можете посмотреть, там, какие вакансии, чего, как, но на месте приедете, вы, в принципе, сразу найдете. Потому что обычно, когда ищется, когда какую-то вакансию выставляют, ищут, ну, на простую работу еще раз, на простую, где там, типа, иврит не очень сильно нужен, пока вы еще будете в Ульпан ходить и вообще. Обычно это такая работа, куда сразу, как бы, вот человек, он разместил объявление об этой работе, и ему нужно, чтобы человек, типа, вышел через 2 дня, через, там, неделю, то есть никто вас там целый месяц ждать не будет, пока вы там приедете из России или там, из Украины, когда вы приедете в Израиль, и вот как бы так простую работу, она сиюминутная, и ее сразу же находят, сразу же разбирают. Да, только вот какая-то комплексная, такие вещи, именно типа программирование, инжиниринг, вот там, да, там, соответственно, заранее куча собеседований, многоуровневых. То есть это заранее нужно искать. Но если именно вы ищете простую работу практически без иврита, то вы тут сразу же ее найдете, в принципе. Но она будет, наверное, не самая, может быть, веселая. Вот, но как бы тут тоже всегда можно найти, если вы хотите больше с людьми работать или больше что-то физическое делать. Вот как бы есть разные варианты, много вариантов. Вот. Ну и третий вариант, вот как мы со штукенцией, мы работаем, в общем, дистанционно, можно сказать, мы там занимаемся программированием, мы снимаем наши видео, у нас такие творческие проекты. И в этом плане тут тоже как бы нужно просто искать жилье, дешевое желательно. Но тут про это я отдельно еще сниму видео, расскажу. Важный момент такой, это вообще идеально, когда вы приезжаете в Израиль. Даже вот я вижу, многие люди, у них прям вот
Ну, такие, знаете, серьезные, которые серьезно относятся. Вот, я еду в Израиль, так мне нужно сразу найти жилье из Москвы. И люди сразу ищут какое-то жилье из Москвы и вот вслепую, грубо говоря, снимают. Это не самый лучший вариант. На самом деле лучше как бы все-таки сначала приехать в Израиль, на Airbnb снять тут жилье типа на 2 недели в городе, где вы планируете найти себе хатку. И уже вот вы сняли, приехали, 2 недели у вас есть, чтобы спокойно походить по этим квартирам. Потому что квартиры, которые так сдают вслепую, зачастую, или там может быть какой-то, на вас могут перекинуть какой-нибудь договор. То есть, в общем, нужно аккуратно. То есть, желательно, чтобы вы сначала пришли и посмотрели эти квартиры, потому что квартиры в Израиле вот очень разные и бывают немножко жутковатые. Места бывают очень хорошие места. И, ну, тоже все люди разные, у них разные потребности. Короче, моя рекомендация всем: сначала приезжайте на 2 недели по Airbnb, ну или по какому-нибудь такому саблету, можно найти в Фейсбуке какой-нибудь саблет, без договора, без всего, просто вы приедете, вот там проживете где-то 2 недели или месяц, освоитесь, и после этого уже ищите себе долгосрочный контракт. Ну, если вы не вот третья категория свободных художников, которые вот будут, ну, им я всем рекомендую поездить по Израилю. То есть прежде чем выбирать себе место какое-то, допустим, окей, вы мечтаете жить на море. В Израиле это абсолютно реально. То есть вот такая мечта, знаете, я хочу море у дачи и дачу у моря. Вот в Израиле, пожалуйста. То есть как бы стоимость жилья около моря или вот у нас на севере, она, блин, не особо отличается, потому что тут как бы везде море. Да я до моря вот со своего крайнего севера, где я живу, мне до моря ехать 2 часа. Что такое 2 часа, как бы по меркам Москвы? Извините, я в школу на электричке ездил 1,5 часа. Я учился в сельской гимназии такой крутой, и я, в общем, там долгая история. В общем, я в итоге переехал в Москву, сначала я жил в Подмосковье, потом переехал в Москву, и вот мне там нравилось учиться, и в итоге я из Москвы ездил вот в эту сельскую крутую гимназию. Вот, и 1,5 часа каждый день, и мне как-то было нормально. На электричке вообще клево наездить на электричке. Сейчас в Израиле тоже строят всякие крутые маршруты, все планируют сделать железную дорогу до Эйлата, это я больше всего жду. Вот, это самая мечта большая у многих израильтян, и у меня тоже. Я назвал израильтянин, ну да, этот год уже практически. Вот, соответственно, важный аспект – это, если вы мечтаете, правда, жить у моря, это вполне реально. Но, конечно, море вот очень разное. То есть вот есть Нагария, да, есть Хайфа, есть Нетания, есть Тель-Авив, Ришон и вот города вокруг Тель-Авива, есть Ашдод, есть Ашкелон. Вот вам, пожалуйста, все морские города. Наверное, какие-то я пропустил, извините. Вот, соответственно, в идеале вот вы хотите жить на море. Вот берете, приезжаете сначала в Нагарию, живете неделю, в Хайфе, в Нетании, в Тель-Авиве вы не будете жить, в Ришоне, например, потому что от Ришона до моря ехать типа 20 минут на бесплатном автобусе по субботам, между прочим. Там классный мэр в Ришоне, или заммэра, я не знаю. В общем, кто придумал эту идею, бесплатные автобусы в Ришоне до моря по субботам, это просто... Я на них сам ездил, они офигенно, они классные. Там прикольное сообщество в этих автобусах, тоже в основном русскоязычные чуваки, которые там болтают, все дружат с друг другом. Тоже клево. Соответственно, Ашдод, один из любимейших моих городов. И Ашкелон тоже шикарный, один из самых уютных городов. Несмотря на то, что там как бы проблемы, близость газа, но он именно вот с точки зрения атмосферы там на самом деле офигенно. Вот по всем по ним пройтись, по неделе пожить, и вот вы сможете понять город вашей мечты, потому что аренда в них, ну, она, конечно, отличается, потому что, типа, ближе к центру, именно к Тель-Авиву, там дороже, но там в итоге и вы больше можете зарабатывать, даже вот на вот этом вот физическом труде или на любом другом. То есть в центре там больше зарплаты банально, это как Москва и Россия, да. Вот Тель-Авив и Израиль, это все-таки немножко тоже, ну, как бы, есть, конечно, минималка, такое понятие, но все-таки в Тель-Авиве в нем как бы пульсируют в основные бабки в Израиле. Поэтому, как бы, Тель-Авив, он не резиновый, но вот он резиновый. Банально, то есть, если вы хотите, вот я не знаю, вот вы пошли, приехали в Израиль, вот вы, как бы, думаете, что делать, чешете репу и хотите просто вот сразу хотите пойти в Ульпан и выучить иврит идеально, чтобы потом ваша жизнь, она очень круто сложилась. Это правильное решение для многих людей. Вот, тогда вы что можете делать? Да, блин, вы можете банально выгуливать собаку или кормить каких-нибудь кошек в этом Тель-Авиве. Просто я лично как бы снимал жилье, в Тель-Авиве жил у женщины, которая занималась
она ездила к людям, кормила кошек. Ну, то есть люди, они на работу в Тель-Авиве уезжали, ну, человек с утра уезжает, да, и нужно, чтобы днем кто-то кошку покормил. И вот человек там платит, типа, не знаю, 20, там, 30 шекелей, чтобы ты пришел домой к нему, покормил эту кошку, ну, не знаю, там, может, платок убрал, и все. И как бы вот хост, у которой мы жили, женщина, она вот на самокате, на электросамокате фигачила по Тель-Авиву туда-сюда кормить кошек. И зарабатывала с этого дохриллион денег, потому что Тель-Авив, там тариф на кормление кошек гораздо выше, чем где-нибудь вот тут у нас на севере. Ну и кошек просто гораздо больше. В таком ключе. То есть как бы тут очень экзотические есть работы. И как бы вы можете спокойно совмещать ульпан с такими вот сайд-джобами. То есть, как бы можно устроиться, конечно, сразу на полный рабочий день, или можно устроиться там, допустим, если вы тоже. Почему курьер это круто? Потому что курьер это абсолютная как бы свобода. Вы ни от кого не зависите. Проблема в том, что там есть разные, во-первых, тоже. Если вы, допустим, через Вольт устраиваетесь, есть такая Вольт, это международная компания курьерская, там, например, нужно открывать эсэк-патур. Ну, это, в общем, типа самозанятость, и вам придется сразу же платить бухгалтеру, но недорого на самом деле. То есть бухгалтер это 1000 шекелей в месяц и типа 50-100, ну типа 70 шекелей в месяц бухгалтеру вы платите за то, что он ведет вот этот ваш эсэк-патур, и вы можете спокойно, значит, с курьером бомбить, ездить и зарабатывать деньги в любое удобное для вас время. А очень удобное время в Израиле для курьера это когда вечером, когда не жарко. И вот в этом типа с 6 вечера до там, часа ночи пробок уже под вечер там вообще их практически нет. Ну, в общем, зарабатываете дохриллион денег, например, и вы свободны. То есть фактически это такая работа на самого себя, курьер. Вот такой. И хорошие деньги можно заработать очень. Вот, есть как бы вот такие сайт-джобы, типа, ну, любой человек может этим заниматься, там, выгулить собаку или там кошку покормить. Есть именно работа в промзоне, там, физическая. То есть, если вы, допустим, любите машины, есть огромное количество мест, где вы можете, соответственно, починять или заниматься там каким-то тюнингом. Все это как бы много вещей, которые перекликаются, и для них как бы язык тебе не то чтобы сильно нужен по первости. Ну и постепенно вы его тоже натренируете. Вот, это вот такие вот какие-то советы, которые я говорю. Еще раз, я как бы, конечно, мопед не мой, потому что, еще раз, я принадлежу вот этой третьей категории свободных художников, которые вот они, сначала мы 3 месяца колесили, весь Израиль объездили, потом мы осели в одном месте, в другом, и вот мы занимаемся нашими какими-то внутренними вещами. Программируем какие-то, это вот программирую игры, мы снимаем видео, ведем всякие творческие проекты, всякие сайты. Вот. Мы такие фрилансеры. Но у меня просто много тоже знакомых есть, которые именно приезжают и работают, и как бы в целом зарабатывают очень большие деньги. Тут как бы вы зарабатываете за ту же самую работу больше, чем в России сильно. Ну, конечно, вы и тратите больше, но именно все равно. Как бы вы все равно, даже если то, что вы тратите, вы все равно у вас остается гораздо больше, чем в России, особенно если вы живете не очень так вот по-королевски, да, если вы скромно живете, вот мы же, например, живем очень скромно. Расценка, вот минимальная расценка для вот вы творческая личность, да, потому что мы поговорили, в принципе, программисты, понятно, у них дохриллион там заработок, если вы пойдете кодить сразу. Простые работы, которые простые, но они не то чтобы они именно легкие, ну там вы точно будете вышибать свою минималку. Независимые работы, можно так назвать, это именно и курьерство, и что-нибудь типа выгула там, собак или присмотра за, например, какими-то пожилыми людьми. На самом деле очень выгодная вещь. Или вот присмотр, опять же, нянечки. Тоже дохриллион денег зарабатывать будете на этом. И они везде постоянно нужны. И это именно такая сайд-джоб тоже, типа по вечерам, может, с кем-то поселить с ребенком или отвезти его там куда-нибудь в школу туда-сюда. То есть миллион такого есть. И вот, ну, творческие люди. В плане творческих людей, которые, соответственно, это самое сложное. На самом деле, сложнее всего в Израиле быть творческой личностью. Почему? Потому что, ну, обычно, как бы, ты приезжаешь, и ты вот галаштанник такой. Потому что твои, ну, например, у нас из-за санкций, мы зарабатывали в России $1000 на Ютубе. Ну, естественно, официально платили налоги и все такое. Из-за санкций полностью срезался этот доход. То есть просто убрали всю рекламу на русском языке, и мы полностью голожопики. То есть у нас вот сейчас показывается какая-то реклама небольшая на англоязычную аудиторию, и как бы, ну там вообще, то есть
Прожиточный минимум в Израиле 2000 шекелей. Вот то, что мы получаем с Ютуба, это там в разы меньше. Фактически ничего мы не получаем. Вот, соответственно, это тяжело, и приходится сейчас, вот мы полностью изменяем сейчас структуру наших доходов, мы открываем новые проекты какие-то. В общем, все к чертям приходится переделать в своей жизни. Вот, и в этом плане просто хочу озвучить цены. Значит, минимум, на который вы можете жить. Вот мы, на которой живем. Значит, 1000 шекелей в месяц – это еда. 1000 шекелей на двоих – это еда. Это вот если вы живете спартански. Это литр молока в день на двоих. Это там мы едим гречку с утра, пару бананов с утра, шоколадки там немножко тоже с утра. На обед мы едим, вот у нас 7 дней, да? Раз в неделю мы едим мясо, ну или пару раз в неделю. И раз в неделю мы едим рыбу. Вот. Но это на самом деле просто именно не потому, что нам жалко, а потому что это так полезно. То есть каждый день все время много мяса. Ну или едим мы, может быть, бывает несколько дней подряд едим, но маленькими порциями. Просто так полезнее на самом деле. Вот. Мясо и рыба – это самое дорогое, что есть в Израиле. Потому что овощи и фрукты, они тут практически бесплатные. То есть овощи и фрукты в Израиле дешевле, чем в России, и вкуснее в 100 миллиардов раз. Потому что тут они свежее, и тут их на рынке, то есть обязательно ходите на рынок. На рынке под закрытие рынка в пятницу их отдают за 1 шекель. То есть, типа 25 рублей за килограмм охрененных яблок, супер, за килограмм слив, 25 рублей. Но это когда сезон. То есть, бывает и не сезон, там что-то одно дешевле. В другой сезон что-то другое. То есть, ну вот в итоге я говорю, что, короче, за 1000 шекелей вы вот так вот нормально будете питаться на двоих. Если вы живете в таком маленьком городе, например, где дорогой один магазин и рынка нет, то рассчитывайте на 1,5 на двоих. Это еда. Значит, и съем жилья. Съем жилья все вместе. Самое дешевое, что вы можете найти в Израиле в плане съема жилья, это, включая все на двоих, это 1800. 1500 шекелей это сама студия будет стоить. Студия типа 20-40 метров, большая такая комната, где есть душ, где есть кухня, где есть микроволновка, где есть спать, где есть, все есть как бы. И вот типа 20-40 метров такое место, и оно стоит 1,5. Часто студенты такое снимают. 1,5 плюс коммуналка. Коммуналка у вас будет еще типа 200-300, в зависимости от того, сколько вы жгете кондиционер. Если вы не жгете кондиционер, то она будет 150 у вас на двоих. Вот, то есть, в принципе, даже вот я говорю, за 1650 можно. То есть 1650 самое дешевое жилье в Израиле. И таких вариантов много. Ну, десятки как бы есть. Именно, но они все на периферии, на окраинах. Где-нибудь на севере, в самой жопе, в городах таких небольших, где там 1020 живет, 10. Вот. То есть вот у вас 1000 на еду и типа 1500 на жилье. Можно вообще найти какую-то совсем конуру такую. Вот. Можно. Но в основном все-таки 1700, наверное, да, вот так вот. То есть получается 2700 шекелей на двоих. Это самое бюджетное. И ниже вы не сможете жить, наверное. Не, я слышал, люди некоторые ниже живут, потому что они, например, тут в многих местах можно получить бесплатную типа еду. Всякий продуктовый набор, ну практически бесплатный, типа за 20 шекелей ты покупаешь набор, который стоит типа 100 шекелей. Мы первый месяц, когда приехали в Израиль, когда жили в городе Ришон, мы снимали про это видео, мы ходили, получали такой набор, но как бы это, просто тебе приходится туда ехать, это довольно-таки далеко, и такое место, оно по сути есть только в крупных городах Ришон, Хайфа, Иерусалим. То есть если вот вы на периферии, то вы там ни хрена какой-то дешевой вот этой еды не получите, естественно, тут ее просто нет практически. Вот. Ну, то есть есть рынки, и рынки это тоже, можно сказать, за бесплатно, вы по шекелю там получите эти прекрасные овощи и фрукты, и в целую неделю можете их потом есть. Вот, то есть, как бы, это вот для свободных художников, просто озвучил цены, ну и для людей, которые, например, планируют тоже экономить. Учтите, что, еще раз, это именно самые задворки Израиля. Там места рядом с границей. Тут безопасно, тут хорошо на севере, например. Или вот, ну, тут, не знаю, много таких мест есть, но это именно тут как бы спектр работ гораздо меньше. Тут меньше рабочих мест, естественно. Но тоже они как бы есть, если у тебя есть силушка, то ты как бы осилишь. Вот. То есть, ну, в целом, как бы жилье где-нибудь в Хайфе на двоих вы будете, все включено, за 2 с полтом найдете вполне. Вот, то есть это какая-то типа двушка.
Ну, деленка, скорее всего. Вот за 2 с полтом можно снять. Ну и на еду ту же 1000 будет тратить на двоих. Ну, 3,5. Вам государство вначале платит 5 с полтом, первые полгода. То есть вы еще будете откладывать. Если вы живете спартански, вы отложите половину этого. И как бы можно сразу же копить себе на машканту, да? А если вы сразу устроились работать, то вы можете сразу же машканту взять и уже жить в своем, так сказать, купить себе сразу квартиру, в принципе. Есть варианты разные. В общем, это, конечно, зависит очень от вашей вот... Это для творческих людей, которые, например, не обременены пока детьми. Если у вас дети, то дети – это огромная статья расхода. То есть учтите, что как бы, да, с детьми сложнее сильно и дороже. Вот. Дети – цветы жизни, и у многих тут по 10 детей, бывает и 15. То есть я как бы в России я ни разу не видел, чтобы у кого-нибудь было больше 3 детей. Тут я уже снимал жилье, там, раз 5 мы снимали жилье, где там было от 5 там, до 12 детей у людей. И вот мы, например, сейчас вот снимали до этого прошлое наше место, там 11 детей у семьи, мы у них снимали, ну, пристройку. Это, конечно, прикольно. Вот. И как бы... Ну, кстати, государство помогает, оно немножко за детей там доплачивает, но очень несущественно. Вот, такие дела. Так что, возвращаясь, ну, еще раз, почему я озвучил про творческих личностей и про минимализм? Ну, просто потому что я к этому отношусь, к этому классу людей. Поэтому, как бы, вот, многих это интересует, именно минимум, вот такой минимум. В целом, значит, вот как, кстати, квартира, которую вот сейчас я снимаю, вот эта квартира трешка. Тут как бы есть 2 комнаты отдельные, отдельный большущий зал, не знаю, 20 метров, и еще кухня. Ну и кухня с залом, они как бы почти вместе, но кухня как бы она отдельно. Тут это гигантская квартира, не знаю, ну типа 80 метров. А она стоит... Мы на самом деле по дешевке снимаем, потому что это такой старый контракт был, и мы саблетим. И она стоит типа 2150. Плюс коммуналка 150. 2300. Вот это вот офигенная 3-комнатная квартира, где мы сейчас находимся. Но на самом деле сейчас таких цен уже тут нет. И вот такая квартира, которая у нас, это просто старый контракт, плюс она тут ремонт такой все-таки старенький тоже. Вот такая квартира сейчас стоит 2 с полтом, без коммуналки. Вот это 3-комнатная квартира, можно сказать, плюс кухня, плюс там санузел раздельный. Тут есть газ, тут есть все шикарно. 3 кондиционера везде, мебель хорошая, все такое. И вот такая сейчас стоит 2 с полтом на севере, плюс коммуналка. Коммуналка у вас будет типа 150 шекелей, если вы экономите на кондиционере, как мы. То есть у нас 50 газ, 50 вода, 50 электричество. Если вы кондиционер начинаете юзать экономно, то это будет не 50 электричества, а 100 электричества. Если вы кондиционер у вас работает, допустим, ну, круглые сутки, то это у вас будет 150. Я не знаю, там, ну, если, допустим, греть им, то, наверное, будет под 300. Если вот вы такой человек, который не экономит вообще. Вот 300 шекелей – это максимум на электричество, которое вы потратите в Израиле. Если у вас он все время, работает, и вас обогревает, или вас охлаждает, то есть круглые сутки. Вот мы как бы вот 50 шекелей тратим на электричество в месяц, вот с этими 3 кондиционерами. Когда вот сейчас был прошлый месяц, он самый жаркий был, мы потратили типа 70. Мы на 20 шекелей нажгли кондиционер таки. Ну, потому что мы экономно очень с этим занимаемся. Вот. То есть, как бы вот такой порядок цен в целом. Конечно, в центре, то есть в центре огромное количество вариантов за 4000. И это как бы, ну, действительно, для Тель-Авива 4000, ну, нормально, чего. И вот в 2 раза дешевле вы можете снять на периферии. Но в Тель-Авиве там у вас и зарплата будет больше сильно, и типа там пульсирует все. Многие люди влюбляются в Тель-Авив. Я тоже, кстати, безумно полюбил Тель-Авив, очень по нему скучаю. Но мне, на самом деле, в Израиле, я по всем местам, где был, скучаю. То есть, как бы, в каждом что-то есть. Все вот города Израиля, то есть побережье, они все просто вот бесконечно отличаются. То есть Хайфа – это лучшее место для пеших прогулок вдоль моря. Нетания – это лучшее место, чтобы тюленям лежать на пляже, там самый такой прикольный пляж. Вот, то есть каждое место, оно по-своему. В каждом есть свои какие-то фишки. Вот.
Хотел поделиться с вами такими какими-то лайфхаками, и я еще продолжу. Задавайте мне вопросы. Пишите вопросы, я на них отвечу в следующих видео. И также пишите ваш опыт репатриации. Напишите, может быть, вы собираетесь репатриироваться, может, вы уже репатриировались. Если вы уже 30 лет в стране, у нас много таких подписчиков, которые 30 лет в стране, то тоже напишите свой опыт 30 лет назад, это интересно. Напишите, может быть, какие-то советы, это все очень прикольно в комментариях обсуждать. С вами был канал Культурный Код. Всем удачи. Шалом.